И к другим темам. Сотрудники полиции возбудили уголовное дело о мошенничестве в особо крупном размере после того, как неизвестные обманули жительницу Советского на сумму свыше 10 миллионов рублей. Накануне в дежурную часть ОМВД России по Советскому району обратилась 46-летняя местная жительница. Женщина рассказала полицейским, что месяц назад ей позвонил мужчина, представившийся сотрудником правоохранительных органов. Лжеполицейский сообщил, что в отношении заявительницы возбуждено уголовное дело за финансирование незаконной деятельности, после чего через мессенджер растерянной советчанке позвонил псевдоспециалист Центробанка, который сообщил, что для отмены платежа, оформленного от ее имени на незаконную деятельность, необходимо срочно взять кредит и перечислить денежные средства на безопасный счет. На протяжении месяца женщина, действуя инструкциям неизвестных, оформляла на свое имя кредитные обязательства в различных банках города и переводила денежные средства. Таким образом, женщина перевела на счет злоумышленников более 10 миллионов рублей. Затем аферисты стали убеждать женщину о возможных махинациях по счетам мужа. Советчанка, опасаясь за денежные средства супруга, рассказала ему о случившемся. И только супруг смог остановить женщину от необдуманных действий, после чего они обратились в полицию. Мошенники используют агрессивные психологические методы, то есть они манипулируют, и перед ними очень сложно устоять. И вообще люди же у нас, у каждого человека есть свои психологические болевые точки. Поэтому и есть неудовлетворенные потребности у каждого человека. Поэтому, когда мошенники попадают на человека, который находится, например, в стрессовой ситуации, или в отчаянии, или еще какое-то настроение, то, естественно, человек подвержен. Также и мошенники используют психологические манипуляции, приемы. Сотрудники правоохранительных органов убедительно просят граждан не поддаваться на уловки мошенников, никогда не доверять телефонным звонкам неизвестных лиц. Проверяйте информацию, прежде чем совершать какие-либо финансовые операции. Рассказывайте близким о подозрительных звонках. Не принимайте поспешных решений. Помните, сотрудники правоохранительных органов либо банковских учреждений никогда не просят о перечислении денежных средств. Таким образом действуют только мошенники. Екатерина Гордейко, Александр Хромович, телеканал «Первый Советский».